Детское радио представляет сказки народов мира. Истории древней Оливы. Итальянские сказки. На обочине большой дороги, что идет вдоль берега реки Тибр, растет старое оливковое дерево. Никто уже и не помнит, когда оно тут появилось. Птицы лакомятся его спелыми плодами, ветер играет листвой, путники, что идут по пыльной дороге, останавливаются передохнуть в его тени и, наслаждаясь прохладой, рассказывают свои истории. А старая олива слушает и запоминает. Одну из этих историй про крестьянина Джованни я вам сейчас поведаю. Давным-давно в одной итальянской деревушке жил крестьянин по имени Джованни. Каждое утро Джованни уходил работать в поле. Но вот беда, что бы он ни делал, как бы усердно он ни трудился, весь его урожай уничтожал злой северный ветер. Когда Джованни понял, что умрет с голоду, то отправился на вершину горы просить северный ветер о милости. «Кто посмел явиться ко мне без приглашения?» Просвистел северный ветер, и Джованни задрожал от холода. «Это я, Джованни. Добрый день». Добрый день по-итальянски «Buongiorno». «Buongiorno, sono io Giovanni». Добрый день, это я, Джованни. Есть замечательная итальянская народная поговорка «Il buongiorno si vede dal mattino». Перевести ее можно приблизительно так: «Добрый день начинается с доброго утра». «И зачем ты пришел ко мне, Джованни?» — спросил северный ветер. «Смилуйся надо мной, весь мой урожай погиб». Пожалел северный ветер крестьянина. «Возьми мой подарок, и как только проголодаешься, открой его», — сказал ветер. «Но не смей рассказывать о нем никому, и никому его не отдавай». С этими словами к ногам Джованни упала деревянная шкатулка. Вернувшись в деревню и отворив дверь родного дома, Джованни увидел жену. Она сидела в углу и горько плакала. Ей нечем было кормить детей. Джованни успокоил жену, разбудил детей и торжественно открыл деревянную шкатулку. Тотчас на столе появился хлеб, сыр, ветчина и такие закуски, которых семья крестьянина и не видывала никогда. «Откуда у тебя шкатулка?» — спросила жена Джованни, когда все наелись. «Это дар северного ветра, но о нем нельзя никому рассказывать». Но жена Джованни не умела держать язык за зубами. Уже наутро она разболтала о волшебной шкатулке соседу по имени Фабио. И тот, надеясь заполучить подарок, явился к Джованни на порог. «Дай мне на время свою шкатулку», — попросил Фабио. «Не могу», — ответил Джованни. «Моя семья будет голодать». Семья – фамилья. Итальянцы любят проводить время в семейном кругу, вместе отмечать праздники и важные события. Моя семья. Mia famiglia. «Да я уж в долгу не останусь», — не унимался Фабио. «Бери сколько хочешь зерна из моих запасов. Я всем расскажу, какой ты добрый человек». Отдал простодушный Джованни шкатулку. Обманул его Фабио. Ни зерна не дал, ни шкатулки не вернул. Делать было нечего. Снова отправился крестьянин к северному ветру. «Ты сказал никому не отдавать подарок, но я нарушил обещание. Северный ветер, прости меня». Если вы чувствуете себя виноватым и хотите попросить у кого-то прощения, то скажите «Perdonami», «Прости меня». Ничего не ответил северный ветер, только бросил к ногам Джованни еще одну шкатулку. В отличие от первой, отделанной золотом и камнями. Обрадовался крестьянин и тут же ее открыл. Выскочил из шкатулки мужичок с дубинкой и как давай лупить ею Джованни по спине, да по ребрам. Еле успел захлопнуть шкатулку Джованни и, схватив ее, кубарем скатился с горы. Узнав о новой шкатулке, отделанной золотом и камнями, Фабио тут же прибежал в дом Джованни.
Вот тебе обещанное зерно, припасы и старая шкатулка!» нетерпеливо прокричал Фабио. «А эту отдай мне!» Джованни так и поступил. Вечером Фабио созвал именитых гостей и открыл золотую шкатулку. Выскочили оттуда мужички с дубинками и как давай ими махать во все стороны, по спине да по ребрам, по спине да по ребрам. Больше Фабио ничего не просил у Джованни, а семья Джованни с тех пор не знала нужду. Повторяем, запоминаем. Сегодня мы узнали, как сказать по-итальянски «моя семья», «mia famiglia», как поздороваться, «buongiorno», «добрый день». И если вы обидели друга и просите у него прощения, скажите «perdonami», «прости меня». Сказки народов мира. Истории древней Оливы. Итальянские сказки.